Конечно, турнир у нас в полном разгаре. Я хотел бы приветствовать с Артемом. Артем, доброго дня. Как вы себя чувствуете после игры вчера? Втомлены, но задоволены. Да, потратили вчера много сил. На жаль, арсенал не вышел в следующую пульку. Но команда хорошая, классная у вас. Команда есть. Я, честно сказать, думал, что булиты как минимум должны были быть. Добренько. Сегодня вы как выступили? Мы выиграли нижний, нижний син. И заняли какое место? Остаточно. Сема. Сема. Не, Это не, пол- девятое. Девятое. да? Девятых. Из 12 команд девятая Девятых. позиция. Девятых. Это получается, вы три выиграли игры из четырех? Нет, две. Две Мы выиграли. Две в группе и выиграли две в. Да. Две. Ну, показали класс, да. У нас позанимались. три Три Да, тобто, можно было легко как быть выше, так и ниже. С кем самая сложная была игра? А Другая игра в группе. Против это против, против... против Шевченко, да? Династия Шевченко. Да, у нас было четыре матчбола, но мы, мы их не дожали. Потому... Ты смотри, четыре матчбола? Да, Вау! -4. Благодарим так. вас за интервью. Вам да, всего, всего наикращего. Будьте здоровы. Благодарим Артема активный, спортивный, подвижный, Дуже приемно. и приветливый. Видите, как все красиво у нас получается. Дякую. И орешка. И два турнира. Первый турнир, пусть не в полном объеме, но показывает. Ну, ранее, ранее, ранее початок. После хоккея 12 ночи только прибыл. Ну и вот. Сегодня уже мы здесь и другие турниры. Дякую за увагу. Орешка, Усманович. чего-чего.